В норме артериальное давление у взрослого человека 120 на 80 мм ртутного столба. Нормальное давление свидетельствует о достаточном уровне кислорода в крови и высокой эластичности стенок сосудов. Понижение артериального давления не более, чем на 20 мм ртутного столба – это относительная норма. Обычно эти колебания временны и не отражаются на общем самочувствии. Диагноз артериальная гипотония ставит, когда в течение длительного времени показатели не превышают 100 на 60 мм ртутного столба. У людей, страдающих от пониженного давления, наблюдается вялость, сонливость, апатия, головные боли. Часто гипотоники страдают от нехватки воздуха, головокружения и потери сознания, потемнения в глазах. Лекарственные растения, применяемые для повышения давления, оказывают на организм общетонизирующее действие, повышают тонус сосудов. Выбор препаратов для повышения и снижения артериального давления нельзя делать самостоятельно, без консультации врача. Это может усугубить ситуацию и привести к необратимым последствиям. Рассмотрим топ-5 натуральных растительных средств для повышения артериального давления. Гвоздика. Для людей, страдающих от низкого давления, частых головных болей, эфирное масло гвоздики наиболее эффективное средство. Достаточно капнуть на ватный диск 2-3 капли, подышать 5 минут, чтобы показатели повысились. Еще один действенный способ повысить артериальное давление – это добавить 3 гвоздичных бутона в утренний кофе. Такой напиток бодрит, стимулирует работу головного мозга, к тому же пряность уменьшает вредное воздействие кофеина на организм. Но не все люди, страдающие от пониженного давления, пьют кофе. Тогда нужно разжевать несколько бутончиков гвоздики или принимать внутрь щепотку измельченного порошка. Употребление гвоздики в чистом виде вызывает рост артериального давления, поскольку эфирное масло обладает сильными тонизирующими свойствами. А вот принимать гвоздику как настой, отвар или гвоздичный чай при гипотонии противопоказано, они наоборот понижают давление. Оралия маньчжурская. Продается в аптеках в виде настойки. Повышает давление, оказывает общетонизирующее действие, улучшает аппетит, ослабляет чувство усталости, укрепляет нервную систему, повышает иммунитет, снижает уровень сахара в крови. Показания к применению. Пониженное артериальное давление, депрессия, физическое и психическое переутомление, состояние после перенесенного менингита или после черепно-мозговой травмы, контузии, острая респираторная вирусная инфекция, в составе комплексной терапии. Дозировка. Внутрь после еды. Взрослым и детям старше 12 лет назначают внутрь по 30-40 капель 2 раза в день, утром и в середине дня. Применение препарата во время беременности и в период грудного вскармливания не рекомендуется. Перед применением ознакомьтесь с побочными действиями. Противопоказания. Гиперчувствительность, повышенная возбудимость, бессонница, артериальная гипертензия, эпилепсия, детский возраст до 12 лет. Не рекомендуется принимать в вечерние часы, во избежание развития нарушений ночного сна. Имеется четко выраженная сезонность действия, применение осенью и зимой наиболее эффективно. Лимонник. Настойка плодов лимонника. Еще одно достаточно эффективное лекарственное растение для повышения давления. Оказывает стимулирующее действие на центральную нервную систему, сердечно-сосудистую и дыхательную систему. Повышает артериальное давление. Повышает работоспособность и уменьшает утомление при физических и умственных нагрузках. Показания. Пониженное артериальное давление, психическое и физическое перенапряжение, сниженная работоспособность, астенический синдром, комплексная терапия. Дозировка. Внутрь за 30 минут до еды. По 20-30 капель, разведенных в небольшом количестве воды, 2 раза в день. Но в первые 2 дня лечения лучше начинать с 10 капель, и дозу повышать постепенно, во избежание побочных индивидуальных реакций. Применяют натощак или через 4 часа после приема пищи, в первой половине дня. Не следует принимать во второй половине дня, во избежание нарушения засыпания. Противопоказания.
Повышенная индивидуальная чувствительность к компонентам препарата. Артериальная гипертензия, повышенное артериальное давление, тахикардия, эпилепсия, судорожные состояния, расстройство сна, острые инфекционные заболевания, хронические заболевания печени, беременность и период лактации, детский возраст до 12 лет. Элеутерококк. В аптеках продается жидкий экстракт из корней элеутерококка. Обладает стимулирующим действием на центральную нервную систему, устраняет переутомление, раздражительность, восстанавливает и повышает физическую и умственную работоспособность, защищает от неблагоприятных факторов внешней среды. Показания. Назначают при общем истощении организма, физических перегрузках, анемии, атеросклерозе. Содержащиеся в настойке биологически активные вещества повышают тонус сосудов и нормализуют давление. Дозировка. Принимают внутрь по 20-30 капель утром или в обед. Не следует принимать во второй половине дня, во избежание нарушения засыпания. Можно принимать элеутерококк в виде чая. 1 чайную ложку корней элеутерококка заваривают 200 мл кипятка. Настаивают, остужают. Можно добавить имбирь, мед и лимон. Противопоказания. Артериальная гипертензия. Острые инфекционные заболевания, инфаркт миокарда, аритмии, бессонница, беременность и период лактации, детский возраст до 12 лет, повышенная чувствительность к растению. Женьшень. Стимулирует центральную нервную систему, уменьшая общую слабость, повышенную утомляемость, сонливость. Повышает артериальное давление, умственную и физическую работоспособность, снижает содержание холестерина и глюкозы в крови. Активирует деятельность надпочечников. Показания. Пониженное артериальное давление, психическое и физическое перенапряжение, неврозы и неврастения, сниженная работоспособность, астенический синдром, комплексная терапия. Дозировка. Внутрь за 30 минут до еды. По 30-50 капель настойки 2 раза в день. Максимальная суточная доза для взрослых – 200 капель. Капсулы назначают внутрь, во время еды, по 500 мг 1-2 раза в день. Перед применением ознакомьтесь с побочными действиями. Противопоказания. Артериальная гипертензия, повышенное артериальное давление, бессонница, кровоточивость, лихорадочный синдром на фоне острых инфекционных заболеваний, детский возраст до 12 лет, беременность и период лактации. Настойка противопоказана при циррозе печени, алкоголизме, эпилепсии. Для предупреждения бессонницы следует избегать приема во второй половине дня. Травы, повышающие давление, это натуральные природные средства, которые, тем не менее, при определенных состояниях могут принести не пользу, а вред. Травы с тонизирующим и возбуждающим действием нельзя применять при тяжелых сердечно-сосудистых патологиях, острых инфекционных заболеваниях, артериальной гипертензии, бессоннице, чрезмерной нервной возбудимости, психических отклонениях. При лечении гипотонии не нужно перемешивать между собой разные лекарственные растения и фармацевтические препараты. Пользуйтесь сначала одним. Если не подошло одно лекарственное растение, меняйте на другое, потом третье, но не принимайте все сразу. Если давление резко упало, а под рукой нет никаких лекарственных средств, его можно быстро повысить следующими методами: съесть что-нибудь соленое, например, соленый огурец, помидор или ломтик хорошо просоленного сала. Заварить крепкий кофе и выпить маленькими глотками. Съесть несколько долек черного шоколада. Помогает кефир, ряженка, простокваша, творог и другие кисломолочные продукты. Зеленый чай хорошо тонизирует и улучшает кровообращение. Артериальная гипотония – опасное состояние, которое может быть предвестником серьезных проблем с кровообращением. Любые проблемы с сердцем и сосудами необходимо решать комплексно, и самолечение здесь недопустимо. Не стоит также излишне полагаться на народную медицину, лекарственные травы могут входить в состав терапевтического комплекса только как вспомогательные средства. Будьте здоровы и помните, что неконтролируемое применение лекарственных растений может навредить вашему здоровью.